Всем большой привет! С Романом мы сегодня. 27 ноября на календаре. Прекрасная погода. Подморозило. Минус 8, наверное, где-то. Обещали до минус 10, да, сегодня? Прекрасная погода. Давненько такой уже не было. Вот такая и должна быть, в принципе, зима. Приехали за живцами, потому что пора уже открывать рыболовный сезон на Печоре. Вчера ходил на Печору, огромные полыни, гнилой лед на заберегах, потому что вода прибывает. Но я так думаю, на лыжах пробиться можно, и сегодня будем пробовать выставляться палки на налимов. Позавчера на вчера был сильный снегопад, выпало около 20 сантиметров снега, наверное. До этого можно было до места доехать на Ниве. Вон следы от колес Нивы. Народ ездил за мальками на Ниве прямо. Без особого труда можно было без напряга доехать, поймать мальков, загрузить, выгрузить. Но вчера был снегопад, и сегодня уже была мысль, конечно, притащить сюда ураган, но хлопот больше, чем выхлопа, так сказать. Решили вот пешком с Романом завести, потому что у нас тут вот ловушки, кот. Потом второй, не помню уж, Ванька-встанька, ведра, там комбикорм, куча ловушек, пишня, лопата. До хрена чего надо нести, чтобы поймать мальков. Есть там, стоят уже ловушки, если не подняли, у родственников. Так что порыбачим тоже на них сегодня. Поменяем комбикорм. В общем, начинаем заготовку живцов для зимнего сезона. Поехали. Опачки. Поехали. Вон на Ниве можно было спокойно жить, и там дорога есть. А так где-то, наверное, около километра надо будет топать. В принципе, тропа здесь есть всю зиму. Всю зиму народ здесь ходит, рыбачит. Кто-то хорюсков дергает, кто-то живцов, мальков, кто-то ерша. Рыба здесь, на этой речке, есть всякая. Речка местами вообще не замерзает. Ни в какие морозы даже перекаты не замерзают. А на ямках лед есть, и довольно-таки неплохой. Вон, всю зиму река открыта на перекатах. Так, ну вот, дошли до места. Ромка уже прошел. Вон, возле берегов льда практически нет. Тут вот тропа намерзла, слева, справа вот полностью открыто, где-то полметра. А глубина здесь сразу глубоко, так что шанс искупаться есть. Одеваем камеру на голову. Если будем купаться, то снимем это на камеру. Так, сразу надо подальше наступать вот так вот, раз, и все. Если бы я здесь, конечно, шел первый без тропы, я бы, наверное, не рискнул. Это сейчас вот все замерзло, все как бы, знаю, что уже люди ходят, как бы тропа намерзла уже. А так первый желательно, конечно, на морозе выставить. Так, братья Николаевичи сказали, что у них 8 длинных палок здесь. Сейчас давайте посчитаем. Проверяли сегодня, да, уже с утра, наверное. Так, длинных палок 8. Так, как мы видим, луночки даже толком не замерзли. Кто-то проверил буквально час назад, не больше. И чтобы иметь понятие, где долбить майночки для наших ловушек, мы сейчас с помощью камеры, не доставая этих ловушек, глянем по лункам, где гальян есть, где его нет. Ну, чтобы иметь понятие,
где он водится, где, чтобы пустую не кидать ловушки. Он все-таки где-то есть, где-то ее нет. Так что давайте посмотрим с помощью нашей камеры. Так, включаем. Включили. И сейчас мы будем смотреть. Вода здесь чистая, прозрачная. Я так думаю, все видно. Так. Вот она. Ловушка полная мальков. Полная ловушка мальков. А мальков рядом не видать. Вот тена. Но если мальки влетели, значит они были здесь. А вот они. Там где-то дальше. Вот они стоят. Сейчас поищем. Вот они там дальше стоят. Но в ловушку полная влетела мальку. Вон. Смотри, Ром. Вон, видишь, ловушка битком забита мальками. Вон, видишь, бутылки. Вон. Получается, мальки... А мальков рядом нету. Получается, это они косяком прошли, залетели в ловушку. Хотя видно, что проверили совсем недавно. Так, и глубина здесь 2 метра получается. Так. Уже хорошо. Так, что у нас здесь? Такая вот ловушечка. Вот такая ловушечка. А здесь тоже немножко мальков есть, но немного. Несколько малечков влетело. И тоже рядом мальков не видать. То есть малек был, и малька нету. Косяком прошел. Нам надо найти, где он стоит. Нам надо найти, где он стоит. Этот малек. Так, вон ловушечка. Здесь у нас помельче. Так, здесь есть? Нет? Вот он. Здесь мальки есть, плавают. Как бы уже хорошо. Вот. И в ловушке они тоже уже зашли в ловушку. Вот их сколько здесь в ловушке. Хлебушек там. Ага. В ловушку они влетели. Вон, и плавают возле ловушки. И здесь у нас немного помельче. Вот здесь, если что, можно будет нашего кота и Ваньку-Станьку закинуть. Так, пошли дальше посмотрим. Тут местами бывает очень много живцов. Очень много. Надо найти, где он стоит, вот косяком. Вот он. Вот, видите, да? Сколько его здесь. Вот, сколько его здесь. И он находится, весь малек в верхних слоях. Вот он. Вот лед. Не на дне. Он отпускаем на дно. На дне его нет. Вон. На дне его нет. Лежит бутылка. И в бутылке ни одного малька нет. А весь малек находится вот. Вот он. Подо льдом, чуть повыше. Вот и вся разгадка. На пол воды. На пол воды его вот. Огромное количество. И именно на пол воды. Даже выше. Вот так вот где-то. Ровно на пол воды он держится. На дне стоит ловушка. И в ловушке ничего. Вон. Смысла сюда кидать ловушки нет. Потому что вон стоит ловушка. И она пустая. Нет ни одного малька. Значит, надо кидать ловушки ближе к берегу. Смотрим дальше. Проверим уже все. Здесь малька много, но он на пол воды.
Так, здесь, наверное, у нас тоже глубина. Так, что у нас здесь? Здесь малька тоже достаточно. Вот его сколько здесь много. И он тоже, походу, на пол воды. Так, ловушки. Так, вон ловушка. Здесь ловушки малек есть. Так, здесь есть и на пол воды. Ясно. Смотрим дальше. Это, смотри, сегодня они проверили, уже успело влететь. Так, здесь у нас малька нет. А в ловушке есть. Вон. Полная ловушка мальков уже забилась. И здесь не так глубоко. Видно, малек, видать, здесь проходной. Видать, проходил, забился, залетел и ушел. Вот его сколько здесь забилось. Где-то он стоит, а где-то он, получается, проходит. Смотрим здесь. Малька не видать. А в ловушке малек есть. Странно. В ловушках малек есть, а рядом его не видать. То есть он проходил, влетел и ушел. Тут хоть глубина не такая большая. Все равно метра 2-то есть, наверное. Так, и здесь. Здесь, наверное, мелко у нас. Ну да, помельче немного. Ну. Тоже мальки есть. Мальки есть. А их нету. Так, ну что, ясно. В общем, возле берега там попробуем Ваньке-встаньке половить. 2 майночки сделаем. И что? И будем закидывать, долбить майночки. И будем закидывать свои ловушки тоже. Так, здесь все. Здесь выключаем. Что хотели, мы увидели. Здесь выключаем тоже. Пока я вырубил 3 палки, по 2 ловушки на каждую палку, Ромка тем временем приготовил 3 майночки. И сейчас мы посмотрим, если малек в свежих майночках. Блин, ветра нету, жарко, да? Хотя минус 10, не меньше. Кто-то посыпал еще, блин. Так, ну что, давайте смотреть вместе. Включаем. Так. Ага. Мальков здесь нет. Мальков здесь нет. От слова совсем. Я так думаю, ловушку закинем. На запах подойдут. В первой лунке мальков нет. Так, здесь у нас мы уже смотрели. Мальки здесь у нас. О, вышел один. Обратно выходит. Вот видим. Они в ловушку заходят и также потом в эту дырочку обратно выходят. Один уже вышел, освободился с тюрьмы. Так что
чем дольше стоит ловушка, тем меньше там мальков. То есть малек заходит сначала, съедает всю прикормку и обратно выходит через маленькую дырочку. Здесь у нас малька тоже нет. Но я так думаю, если закинем бутылки с прикормкой, они должны зайти. А что ты такие большие сделал? Понятно, нормально. Большой, не маленький. Здесь тоже нету. Ну, сейчас посмотрим, закинем бутылки и будет видно, есть здесь малек или нет. Выключаем. Так, ну, я уже, конечно, не раз говорил, но давайте коротко вернемся еще к нашим ловушкам. Вот эти уже древние ловушки, им больше 10 лет. Первые мои модели. Когда-то они хорошо ловили, потом немножко поубивались, поразбивались. И что самое хреновое, вот так вот потемнели. Чем темнее ловушка, тем хуже в нее лезет малек. Чем она прозрачнее, вот, когда-то они были прозрачные, новенькие, тем лучше малек в нее залезает. И просто новую сделал ловушку, у нее вообще здорово лезет. Вот где она новая у меня, вот одна новая. И где-то вторая была новая, что-то я не вижу. Осталось там в машине, наверное. В общем, в одну майну будем кидать по 2 ловушки. Обыкновенный комбикорм в гранулах. Чем крупнее гранулы, тем лучше, чтобы не сыпались в отверстие. Обыкновенная палка. Все до безобразия обыкновенно. Обыкновенная петля, так видно, наверное, да? Поднимаем до сучка здесь, вот. Никуда она не денется. Обыкновенно переворачиваем. И обыкновенные гранулы обыкновенного комбикорма, по несколько гранул сыпем в каждую бутылку. Много не надо, вполне достаточно. Гранулы будут в воде растворяться, пойдет запах, на запах должен прийти малек. Ну, Господи благословен, поехали. Потом я, конечно, это все проконтролирую камерой, как они легли. Бывает иногда совершенно падают, допустим, на дно. И ничего, конечно, туда не залезут. Поэтому я вот стараюсь теперь загружать одну сторону. Вот тут вот 2 шпингалета закручено. И оно уже точно ложится вот так. И в нее на запах залетает малек. Отверстие тоже задлиняю. Вот бутылка от Голдмайн Бира, от бутылки пива. Она подлиннее, как раз малек идет туда, и там отверстие от бутылки уже поменьше, и оно уже меньше выходит обратно. Как мы видели в камеру, малек зашел почти полная бутылка, съели всю прикормку, и обратно оно потихоньку теперь выходит. Вот. Сейчас мы закинем все эти 3 ловушки и будем смотреть, где собирается малек. Где он будет собираться, там мы его будем пробовать ловить на Ваньку-встаньку, на кота нашего. Если его не будет, смысла даже доставать их нет. В ловушку он рано или поздно залезет, гальян. А так впустую мочить его смысла нету. Где его будет много, туда будем пробовать закидывать и ловить. Так, что-то мне стало интересно. Отдолбили лунки, проверили, гальяны были. Вы сами все видели. Где-то были, где-то нет, но в бутылках гальян был везде. Пока закинул все 3 ловушки, проверил, гальян не подошел. Только в одной, вот там, вот 3-й лунке несколько гальянчиков плавает. Прошелся везде, его нет. То есть он этой огромной черной стаей, как саранча, плавает и походу мигрирует.
подходит к бутылке, заходит, стая идет дальше, заходит в следующую, получается так. То есть бывали случаи, что здесь он стоит по всей площади огромными стаями. Сейчас эта огромная стая постоянно по этой яме гуляет. Вот. И что я еще заметил, что с бутылки, в которую уже влетели гальяны, они потихоньку обратно выходят. Так что не будем терять времени. Соберем тех, которые зашли, подсыпем прикормки, и на следующий раз они влетят еще больше. Вы не думайте, что я проверяю чужие палки. Это все по договоренности. Федор Николаевич с Сергеем Николаевичем поставили эти ловушки. Ловят тоже налима. Созвонились, они сказали, если что, проверять можно, только подсыпать прикормку, чтобы на следующую проверку они зашли еще больше. Вот. Свои ловушки мы поставили 6 штук. 2 сюда, одну в самый конец. Там помельче, как бы обычно заходила. Ваньку, Станьку и кота мочить пока смысла нет, потому что гальян стеной сплошняком не стоит, и ждать, когда он подойдет, смысла не вижу. Так что давайте соберем урожай, то, что влетело в бутылочки. И пока собираем, потом после сбора еще посмотрим камеру, где стая, где подошло, не подошло. Как-то вот так. Приступаем к сборке урожая. Так, все готово, видно. Здесь гальяны были, и они уже, я видел, начали выходить обратно. Хотя где-то, наверное, час назад их только проверили. Вот судя по следам, судя по намерзшему льду. Вот такая вот ловушечка. Без комбикормка, чисто на хлебушек. Сколько тут летело? Ну, штук 15 точно, наверное, летело. Так. Вот с этими камнями, конечно, очень неудобно. Надо привязывать груз, если что. Сейчас скажут, еще учи. Нет, так и малек повреждается, и его давит этим грузом. И неудобно. Так, все, еще один остался. Так, все. Обратно засыпаем сюда хлеб. В ведре он точно не нужен. И давай комбикорм, наверное, для запаха еще подсыпем сюда тоже. Хлеб хлебом, а мне кажется, на комбикорм лучше влетает. Буквально чуть-чуть, подожди, да. Так вот. Вот так вот. Все. Теперь сюда. Вернее, отсюда уже они не выйдут. А то кто-то заходит, кто-то выходит. Заходить сюда сейчас точно не заходят, потому что их рядом нету. А выходить вот уже выходят. Не знаю, когда они проплывут в этом месте, но у нас вот штук 20 уже голянчиков есть. Так, эти мы только закинули. Пошли дальше. Так. Ловушка номер 2. Вот такая вот ловушечка. Тоже где-то штук 15, наверное, голянчиков. Прикормка хлебушек. Вот. Закидываем хлебушек обратно. Хлеб хлебом. И давай немножко комбикорма. Вон, большая дырка. Здесь надо заужать. Влетать-то влетают, но обратно также и вылетают. Надо заужать. Вот, кто будет делать. Здоровенная дыра. Сюда я обычно вмонтирую из-под пива бутылку. И отверстие получается поменьше. Они заходят так же, но выходят уже помедленнее. Вот. Вот такая вот конструкция
с крышечкой, как бы тоже интересная. Все, теперь выйти отсюда они уже не выйдут, а новая партия зайдет. Третья палка. Тоже, ну, штук по 10-15 летает, не больше. И они по-свежему, мне кажется, влетают, а потом обратно выходят. Чем чаще проверяешь, тем больше мальков ты соберешь. По своему личному опыту знаю, проверяешь каждый день, малька много. Проверяешь раз в неделю, малька мало. То есть получается, он уже выходит обратно. Так, давай комбикорм немножко подсыпем свежачка. Вот. Хлеб хлебом. А комбикорм тоже имеет место быть. Ловись, рыбка. Малька. Мальковая. Так. Еще одна палочка. Смотрим. Вон какая здесь глубина. И самое интересное, малек плавает на пол воды. Глубина около 3 метров. Так, есть, нет? Немного. Штук 10, наверное. Ну, 15, может быть. Такую дырку большую очень они заходят и также и выходят обратно. Ну, выходи. Выходи. Как заходят, так и выходят. Блин, только намочил. Ладно, бог с ним. Сыпанем свежего комбикорма. А комбикорм уже надо заужать вот это входное отверстие. Тут может и маленький налимчик влететь даже. Мне кажется, на комбикорм лучше сейчас должен войти. Ну, сравнивал. Когда комбикорма нет, ставишь хлеб, на хлеб заходит похуже. Так. Ладно. Смотрим дальше. Так, а здесь у нас вообще мало. Даже 10 нет, штук 8, наверное, только. Тут на одном хлебе обанкротишься, столько хлеба кидают, блин. Ладно. Сейчас заодно и проверим. Если мы будем следующие проверять. Стоп, хватит. Если мы будем проверять следующие, как влетит на комбикорм. Если будут проверять хозяева, пишите в комментариях, сколько малька влетело на комбикорм. Так. Сколько у нас? 3 палки осталось, да? Варламовых. Угу. Так, тут есть? Есть. Вот сюда штук 15 летело. Мальки тут крупные. Нигде таких нету. На Печоре таких точно нету, блин. Не знаю, какая кормовая база здесь, чем они питаются. Но такого крупного малька больше ни на какой речке нету. Только здесь. Так, все. Хлебушек выпотрошили. Давай комбикорму. Немножко. Хорошо. Стоп. Ловись. Живец крупный. И не очень. И мелкого тут нету. Тут все живцы крупные.
Морозец давит. Уже только что почистил, уже замерзло. Ну, долго что, пока устанавливали, полтора-то прошло. Чего? Полчаса максимум. Тоже бутылка старая уже. Видно, что... Так, хлебушек обратно сюда. Хорошо. Так, так. Так. А? А луночки еще хлебушек выпал. Кушайте, кушайте хлебушек, налетайте, подешевело. Вот. И пусть заходят теперь по новой. Ну и последняя ловушечка у Варламовых. И здесь у нас тоже немножко есть малечки. Опа, видишь, хлеба же вылетает отсюда, блин. Что-то... Так. Так, так. Хлебушек обратно сюда. Закручиваем. И немножко комбикормка свеженького. Вот. Все. Теперь сюда влетят новые, а вылететь уже точно не вылетят, потому что они уже вылетели в наше ведро. Вот. Потом еще специально пройдусь калипсо. Ну сколько у нас? 100 штук есть точно. И сейчас ради прикола проверю нашу парочку ловушек, которые мы закинули вот тут на отмели. Последние уже закинули, которые в камеру смотрел, мальков не было. Ну посмотрим, чисто для спортивного интереса. Влетело что-то сюда, не влетело. Ох, смотри, как комбикорм растворяется. Я так думаю, приманивать он будет. Пока нет никого. Ну-ка, подсыпь еще. Видишь, как он быстро растворяется, комбикорм. На запах сейчас, думаю, сюда должны прийти малечки. Так, друзья, вот собрали урожай и решил еще раз пройти с камерой калипсо. Прошел береговые палки, вот раз, два, три. Ни одного малька нигде не было. Отпускаю эту лунку, вон, смотрите. Сейчас я вам покажу. Включаю запись. Вот. Так, не понял, только что же их здесь было огромное количество. Только отпускал. Убегать, что ли, от камеры? Ну, получается так. Пока я включал, и здесь была тьма тьмущая. Вот они. Вон. Сейчас. Вот. То есть, как я вам и говорил, они проходят косяками. Вот он уже ушел, косяк, вон вдалеке видно. Вот, сейчас приподнимем немного. Вот его сколько. На пол воды вдалеке. Только что он был здесь. Я отпускал камеру. И пока я решил включить, вот он уже куда-то пошли они. Вот такими вот огромными стаями они мигрируют. Вон сколько его здесь. Так что поставили мы ловушечки с комбикормом и должны влететь. А Ваньке, Встаньке и котом смысла нету, потому что они походу еще и боятся вот этих открытых мест. Выключаем. Давайте, друзья, еще раз посмотрим. Вот наша крайняя
палка, которую мы поставили, в 2 ловушки закинули, проверили, ничего не было. Включаем. Вон, а теперь смотрите, вон сколько тут голянчиков собралось. Тут глубина не очень большая, вот они. И на запах комбикорма, вот их сколько здесь пришло. Вот такие вот жирные, сочные гальянчики. Вот, и они плавают как бы рядом с нашими бутылочками. Вот они, наши бутылочки. Не знаю, зайдут, не зайдут они сюда. Что-нибудь, я так думаю, должно влететь. Рядом они здесь плавают. Вот здесь вот можно. Здесь, кстати, глубина не очень большая. Вот она. Вот она. Буквально метр, наверное. Как раз для Ваньки-встаньки. Сейчас мы попробуем. Так, здесь выключаем. Здесь выключаем тоже. Сейчас мы попробуем, друзья, временно поднять эти бутылочки. И Ваньку-встаньку. Ром, тащи Ваньку-встаньку! Попробуем сейчас, наверное, это с Ваньки-встанькой здесь. А вдруг? Луну сейчас эту уберем, чтобы не мешалось. Бутылки, они нам будут мешаться. И эта палка будет тоже мешаться. Блин, по идее надо было, наверное, вторую луночку пробурить. Ну ладно, сейчас попробуем, а там видно будет. Так, что, улетело что-то, нет? Даже что-то и есть вроде бы. Блин. Даже что-то и есть вроде бы. А подержи. Что-то даже уже и влетело. Вода еще грязная. Так. Чем хорош комбикорм, от отличие от хлеба, его съедают. И потом высыпаешь уже без всякого хлеба. Ох, как много влетело-то. Целых 2 штуки в одну ловушку. И раз, два, три, 4 в другую. Ну, 6 живцов. И комбикорма уже нет, все съели. Так. Теперь берем нашу Ваньку-встаньку, нашего. Так. 4-лапый кот. Ну, я ловил его, но хуже открывается. Этот мне больше нравится. Ванька-встанька. Тут 6 лап. И именно здесь надо ловить на небольшой глубине. На большой глубине он закрывается уже наверху. Вот, по идее он так должен открываться, вернее. Но не открывается. На, подержи. Сейчас мы вот в принудительном порядке его откроем. Так. Он просто так засиделся немного. Вот так вот откроем. Вот так вот. Пружины все немножко вот так вот сделаем, чтобы он лучше открывался. И потом вот так вот его обратно закроем. Ну, так. По идее он должен вот так вот в лунку его пихаешь, доходит до дна, и вот так он должен раскрыться. Понял? Сейчас мы это проверим. Вместо лунки у нас майна. Отпускаем. Главное, чтобы хватило глубины раскрыться. Я думаю, хватит. Все. Там он, по идее, раскрылся. И сейчас мы давайте... Опа. Вот только-только он раскрылся, получается. В принципе, видно даже, наверное, и без камеры.
видно пока без камеры. Но сейчас камеру тоже отпустим и глянем. Немножко подсыпем комбикорма для запаха. Так-то видно, конечно. Ну, давай посмотрим камеру. В камеру, наверное, будет интереснее. Включаем запись и смотрим. Да, вот у нас раскрылся идеально. И пока ни одного малька мы не видим. Все убежали. А нет, вот. Вот они, вот они, вот они. Вот видишь, в стороне плавает там. Вот. Уже в этом, да? Внутри плавают. Уже плавают внутри ловушки. Сейчас мы подождем немного, чтобы влетело еще больше. Вот их сколько уже влетело туда. Вот их, вот их, вот их. Вон, едят комбикорм. Так что комбикорм съедобный, 100%. Вон. Сейчас подождем еще немножко. Чтобы весь косячок у нас влетел сюда. Вот, видите, да? Сколько его здесь уже у нас? Штук, наверное, 15-20 точно есть, если не больше. Вот они плавают. Все, видим, что в ловушке мальки есть. Понятно все с вами. Выключаем. Камеру тоже выключаем. Так. И теперь убираем. И попробуем сорвать куш. Вон, видно, они там плавают уже. Сейчас уберем. Так. Так, самое главное, чтобы они обратно не сдрыснули. Я уже что-то их не вижу, так что не будем тянуть. Давай поднимем, потом закинем лучше второй раз. Раз. Опа. Один прям. Кому-то повезло, да? Вон столько малечков мы поймали. Выпадает? Да, это мелочь выпадает. Штук 20 точно есть. Вот, так что в чем самая прелесть этой ловушки, то что не надо долбить майну. Луночку на 130 сделал. Луночку на 130. Ну, еще лучше 150-ю лунку. Лунку просунул, она там открылась. В камеру посмотрел, улетело, зашло. Если лед толстый, допустим, не надо долбить тебе ни майны, ничего. Вон, пожалуйста, сколько мы уже поймали живчиков на нашего Ваньку-Станьку. Теперь опять подсыпаем туда комбикорма немного и ждем следующую партийку, когда она придет. Пойдем наберем свеженькой водички. Вот так вот ловим живца всякими разными способами. Но без живцов не уедем мы уже точно. Так, не видно. Будем смотреть в камеру. Или так видно? Нет? Посмотрю, если так, если видно. Тут самая такая глубина оптимальная. Как раз для высоты Ваньки-Встаньки. А там, где слишком глубоко и малек плавает посередине,
ловушка закрывается раньше времени, и малек уже уходит. Как бы надо две веревки. Одну за кольца поднимаешь, что, а вторую за саму ловушку, то есть регулировать высоту. Двумя веревками надо. Так не видно ни хрена. Сейчас глянем. Малек тоже не глупый. Раз-два вот так вот поднимешь, потом они уже не заходят на третий, четвертый раз. Вон, подняли, все. Пусто. Нету малька от слова совсем. Так что оставляем пока Ваньку здесь. Пусть полежит. Потом, если... Видишь, одноразовый. Где-то в стороне вот сделать лунку, где малек есть. Закинешь, они также влетят первый раз. И потом все. То есть они не такие глупые, получается. Надо время, чтобы они успокоились. Вон они подходят. Вижу, подходит он первый. Он уже в сачке. Второй. Потихоньку, потихоньку, но подойдут. Я так думаю, надо сейчас им просто дать больше времени, чтобы они успокоились и влетели побольше. И будет все красиво. Подождем твою маму. Вот они влетают. Раз, два, три, четыре точно есть уже. Удобная штука. Можно вслепую ловить, а с камерой вообще хорошо. Ты видишь, что их там много. И дернул. Так что следующий не будем по одной-две, подождем, когда влетит больше. И потом уже поднимем. Вон, идут потихоньку. Так, посмотрел камерой по лункам. В одной лунке только здесь огромное количество малька, но он на пол воды. В бутылке, в ловушке буквально 2-3 штуки. И одна свободная майна, где подсыпал комбикорм. Там собрались голянчики, мальки. И сейчас мы попробуем нашего Ваньку-встаньку закинуть туда. Здесь я комбикорм уже закинул. Ставим ловушку обратно. Поднимаем Ваньку-встаньку. И никого. Закидываю эти ловушки, Ром, обратно. Я сейчас попробую. Блин, примерзло все. Потом принесешь все оттуда, что осталось. Сейчас попробуем. Видишь, хоть мозги у них и маленькие, но понимают. Раз черпанешь сачком, так же раньше. Закинешь сачок, сделаешь майну, мальки заходят. На второй раз уже пару штук, на третий уже они стоят рядом, но в сачок уже не лезут. Так и здесь. Ванька-встанька вроде бы и прозрачная, с лески. Толком ее не видно. А малек умный, раз поднял, они уже второй раз не залезают. Вот здесь я заметил сборище мальков. Глубина здесь не очень большая. Посмотрим. Получится. Да, глубина где-то примерно такая же. И сейчас мы посмотрим, получится ли нам здесь что-нибудь поймать. По крайней мере, камеру смотрел, здесь мальки были. Нет, так уже начало темнеть, не видно. Давайте посмотрим, наверное, в камеру все-таки. Начал уже смеркаться, зимний день уже очень короткий. Так что сегодня, если даже поймаем живцов, навряд ли успеем выставиться. Ну, посмотрим. Если лед есть на реке, палок 10 пробные хотя бы, все равно попробуем закинуть. С фонариками, естественно, уже по темноте. Но попробуем. Так. Что у нас здесь?
Все, давайте смотреть вместе. Снимаем. О. Так, это... Не понял. Мальки под сачком. А он плохо раскрылся, что ли? Они под сачок залезли, а над сачком их нет. Интересно, девки пляшут. Ага. Тут трава получается. Сачок лег на траву. И они под сачком вот плавают, а на сачок не лезут. Вот так вот, а говорите, у них мозгов нету. Все у них отлично работает. Все они понимают отлично. Вон. Прикольно, смотри, сачок лег на траву. Смотри. Под сачком вот их куча. Под сачком, видишь? Плавают вон. А на сачок не лезут. Не раскрылся полностью. То ли трава мешает, то ли что. Так что мы много не поймаем здесь. Ладно, выключаем. В общем, еще подождем минут 10-15, чтобы больше поймалось ловушки. Еще раз проверяем. Засыпаем остатки прикормки комбикорма в бутылки и оставляем до следующей проверки. Вот. А сами будем сворачиваться и отвезем живцов в тюрьму. И дай бог, чтобы они выжили, выдержали перевозку. И потом уже будем на них ловить налима. В общем, пришлось поднять и отпустить нашего Ваньку-Станьку. Теперь он лег нормально. Вон, давайте посмотрим. Включаем камеру. Вот, теперь он лежит нормально. Он висел на траве. И все мальки плавали под ним. Теперь он идеально лег на всю поверхность, по всей поверхности дна, придавил траву немного. И вот мы теперь видим, что несколько гальянчиков уже плавает сверху. И теперь нам надо дождаться, чтобы побольше влетели. Вот их штук. Сколько тут? Штук 5 уже точно плавает внутри. Сейчас подождем. Ну вот. Вот эта стайка, подождем, когда залезет сачок. Вот она. Вот они. Подходят ближе. Лишь бы они не проплыли. Все-таки они пугаются света дневного. Слишком большая лунка. Возможно, и меня они там видят. Вот насчет этого маленькая лунка-то как раз и лучше. Ну, не густо. Видать, боятся они. Боятся все-таки лунки. Ладно, все понятно. Теперь она лежит красиво. Выключаем. И подождем. Сейчас отойдем в сторону. И через минутку где-то поднимем и начнем уже повторно проверять наши ловушки. Потому что времени уже начало темнеть. Осталось полчаса буквально и будет темно. Так, ну что, все, пробуем. Прошло пару минут. Пробуем. Ну, не зря ждали. Из десяток влетело. Сейчас мы забираем наших мальков.
Ну, прыгай. Прыгай. Вон. Обозначили. Так, пока закинем еще разик. Все. Раскрылся. Еще разик закидываем. Обозначили нашу майну палочкой, чтобы видно было, что здесь майна, чтобы никто случайно не провалился. И приступаем к повторной проверке наших ловушек. Соберем повторный урожай, поднимем Ваньку-Станьку и домой. Не домой, а вернее валим спасать живцов. Штук 150, я так думаю, мы уже поймали. Небольшой запас есть. Может быть, еще что-нибудь поймаем. Погнали на проверочку вторую. Ну вот и закончилась наша первая заготовка живцов в этом сезоне. Повторная проверка, кроме возни, толком ничего не дала. Со всех ловушек, может быть, собрали штук 30 гальянов, малявок и больше ничего. Кот у нас, Ванька-Встанька, тоже ничего не поймал. В общем, собрали всех мальков, раскидали на 2 ведра. Где-то примерно по 100 штук в каждом ведре, это точно. Может, даже по 150 примерно. Это запаса нам на неделю точно хватит. Может быть, даже больше, на пару недель. Главное теперь их довести в целости и сохранности до реки и закинуть их в 5-литровые бутылки. Все. Несу с полными ведрами воды, чтобы кислороду им больше было и меньше расплескивалось. И сюда при первой возможности приедем по новой. Будем потихонечку заготавливать и потихонечку перевозить. Как только наловим запас на всю зиму, ловушки поднимаем и все. Прошлый год мы наловили, нам хватило до весны. Так что это у нас первая заготовка, но далеко не последняя. Все, следующий фильм у нас будет уже с Печоры. Будем на реке, закинем палки. В общем, сами все увидите. До новых встреч на канале Коми Рыбак. Рыбалка начинается. Пока-пока. Рома уже такой уставший. Скажи, возишься без толку, да? Без толку. Ну, вот это, Рома говорит, переливанием зря, говорит, занимаешься. А я как бы переливал, чтобы вот меньше было крошек от хлеба, меньше комбикорма, потому что все это потом киснет. Все это потом киснет, и малек быстрее задыхается. Все, погнали.